17-й Никола Игнатьевич. 25 Максим Білий, який захисник, який Ігоревич. Він сьогодні один. Микита Каменювка, шостий, другий Ілля Галюза, 18 Сергій Фаренчак, 23 Іван Родін, 11 Ідахор Іса Лайк. Ісі Латі. Резерв, 12-й Віталій Постранський, 9-й Павло Худзик, 8-й Михайло Цахіч, 19-й Ярослав Олійник, 20-й Даніель Аддо, 3-й Лукас Тесак, 44-й Сергій Селюк. Євген Геллер, президент клубу, виконуючий обов'язки головного тренера і капітан Карпат Андрій Ткачук, 99-й новачок Карпат Муртас 17-й Олег Голодюк, 27-й де Олівейра Перейра Ерік, 77-й Перес Мартінес Лукас, 70-й Олександр Петро Деминський, головний тренер команди, як я казав, Володимир Шаран. Арбитр сегодняшней встречи, главный арбитр, вот он на вас в кранах, Евген Арановский, до речи, теперь он арбитр ФИФА. Актерский ассистент арбитра Алексей Андреев, Донецк, другий Олександр Корнійка, Миргород. Четвертый судья Иван Бондар с Киева, Долгат Федерации. В играх даже самых ответственных, серьезных, где уже решалось быть команде, не быть, и борьба шла за каждое очко. Играли с... Вот первая небезпека. Биле ворит львовской Милосович, как всегда, центральный защитник львовской команды. Пытается разыграть. Так, Голодюк песок, подает. Неплохо, неплохо разыграли. много и... ну, информации тут про Саташея и Юрий Назаркевич. И ветеран. Футболу можно сказать и Карпат, ну что, хорошая, не хорошее, было. да. И вовремя, Давайте вовремя поднимемся. заметил, да. А не было? Вот. Натаненко. Момент, да, момент, момент удара, по-моему, не было. Если мы обращаемся уже в европейской инстанции, то это хорошая, хорошая атака. Не закончилась. Вот, ну, удар можно и, было да. быть с левой ноги, то у нас а Карпатного что требо вы знать, Это, по быть и а так у команды САПУ молодые игроки. узнают, еще что у Львове умеют готовить изменения в футболе. Мы сегодня вспомнили много призов, да? да? Мы там спілкувалися с край, Степаном Герчишином. И... Целое поколение футболистов. Какие небеспечные моменты. Расстали забав... отношения. А пока, видите, Ой, тихонечко подкрался. То, смотрите, вот начинает он свое движение. Упустил его ошибка ошибка защитников самая грубая. Все смотрели на мяч. Все смотрели. Команда, да. он так играет где-то э, опорного. Справа больше играет Качук. И Голодюк играл слева. Э, вот э, треба линии э, штрафного хорошее... это... И ничего работает. Робот по раздаче. А не вышел удар. Не закончился мы, эпизод. Нет, не как, как не будет разыгрывать. Такие глазки будут быть. Нет? Разыграли. Разыграли. Да, был. За и не эрик, и не глазки. по метрическими данными. Поэтому надо перед ними ставить более сложную задачу. Гладкому и Касьяну. Так, атака левым флангом. Батинов. в но... но взял мы говорили, не попал слева и Вот здесь, да, здесь потерял мяч. Внимательно смотрит за этим. Еще да, раз. еще этот момент. не там был Фарычак и не, Пробивал, пробивал а был фарычак, за фарычак, да. по... а, Ну, смотрите, Слава, если на трибуны посмотреть сейчас, отвлечемся на секундочку, то я подтя... еще... подтянулся да, народ. Да, да, да. если да, а уже... по Донецку, даже да, да, в Сейчас, сейчас был. Еще есть возможность завершить эту атаку в первом тайме. Снова подбор за львовской командой. Что там будет? Вы мы точняя какась у штрафному Майданчику. И можно быть, не получает он а ничего. Да. Такие обороны, Зарин. Но по сравнению с прошлым годом, конечно, самоотверженность. Смотрим вот как. Ну, хорошая игра для первой игры, для открытия чемпионата, я считаю, и зритель нет. нет. Сидишь. Сидишь. Нагадаю, Сидишь. Сидишь. заря. В воротах Казаченко 30-й, 16-й 14-й Шунич, 15-й дуб. План своей атаки. Вот, хороший. О, О, зону правильно. Вот она Это передача. Не Ощипка Непонятно. Вот опять смотрите. Быстро разыграли мяч. И удар. Досвиченные голкиперы Пижов досвиченный, имею на Суховцева и два досвиченных пришли до дома. Ну и подача высокая и достаточно медленно О, хороший подкат, хороший подкат от Вернедува. Так, переводится провод, мяч на левый фланг. І де хор там у центрі штрафного майданчика. Чи дочекається передачі? Ні. Ні не цього разу перехоплюють м'ячі футболісти Карпата, але ти дивіться, як б'ються до останнього футболіста Зарі, який пас відміни, треба забувати. Часть болельщиков, которые разочарованы. Это, смотрите, как ворвался в Каменюков. Шикарная. Вот это игра современного защитника или полузащитника, кто находится в этой позиции. Из глубины подготовлен, подготовлен под пас. Демная, Ошибка так. со стороны э, игроков Карпат еще заключала в том, что дали, дали возможность передачи Галюзии. Да. Когда уже играли, атаки. играли в линию и нельзя просто в линию выстроиться. И... Ох, как. по позагрою Так вот снова тюкнутся, захисник, 15-й Тарас Петривский, 19-й Ярослав Мартынюк и 43-й Игорь ну, ну, Все новички команды в запасе, кого приглашали, тогда. да. И плюс Мартынюк, который играл уже. Ну прострел должен быть. Ой -ой -ой -ой. А, а это хлеб до да, центрального центрального нападающего. Быть первым на. Вот зараз он был парсен на мяче. Ох, как, как, хорошо. было тоже классно зиграно. Расстался с мячом. Заря. Заря в атаке. Давайте посмотрим еще раз. Ну, Игнатьевича я бы отметил, боролся здесь, выиграл борьбу перед... Бала, нет, четвертый номер это Милоша. Милоша. знаете, проиграл, надо было бы вот чуть будет вот пенальти. Ну, позицию за на прямых ногах. Смотрим его. Остановился. Остановился на прямых ногах. Ой, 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 4 0 не владел своим. Ну и смотрите, через центр. Это самая грубейшая ошибка. Я думаю, когда не идет новачок. Мало, у нас много молодых игроков, которые до 24 ходят перспективных. А потом пропадает а пропадают вообще. Ой, в девятку купил на своего. И за себя, за свое место. Хорошо сейчас избавился от попеки и пробил, но попал опять, опять в игрока. Еще дуже хочет забыть и доход какая активность у него, даже ведь без мяча. Как, как, Валюза, какой шикарный перевод сделал на 60 метров. Но Родич. Ой-ой-ой, треба забывать. А это на не для зари. Да, просто феерическое. Смотрите, как. Какую работу сделали и Дахор и Каменюха, они отвлекли внимание всех защитников. Увели за собой, все туда побежали. И вот освободилась По-моему, мяч он забил. играя в финале Кубка за... Да, за Но... И ось, ладкий забыл. Смотрим. Латки, значит, Гладкий. Да, во-первых, потеряли ну... своих. Ну, это его гол. Да, это его. Его клип, да, да, его работа. Он умеет делать. 5 дым Такой шикарной победой, с таким возвращением на родной стадион, с таким праздником, который они сегодня предложили. Э,